добро пожаловать на мой канал. Я снимаю видео про свою косметичку на дачу. Это часть 1, еще будет часть 2. Косметичка моей подруги ко мне на дачу. Вот. Так, первое, что у меня тут есть, это вот такой вот дезодорант от Amway. Неплохой дезодорант, я его беру с собой. Окей. Так, потом я взяла вот такую вот маску для лица и шеи Магический дуэт, Magic Duet. Мы решили с подругой сделать себе масочки, поэтому я ее взяла. Так, следующее это Healthy Gel Deluxe Acne, лосьон очищающий, на данный момент я пользуюсь им. Не только им, еще чистой Линии, но как бы взяла его. Далее я взяла нежный лосьон для снятия макияжа с глаз от Nivea, очень он мне нравится, уже мало, вот скоро будет в пустых баночках. Так, далее я взяла вот такой вот крем от чистой линии идеальная кожа, крем-актив против прыщей, но я его взяла просто как увлажняющий крем. Вот потому что от он не помогает. Так, далее я взяла вот такую вот миниатюрку от, от, от умывалки от Himalaya Herbals, очищающий гель умывания с нимом. Вот. Ну, надеюсь, понравится. Еще не пользовалась. Так, далее я взяла вот такой вот Baby Lips. Он идет заявлен как охлаждающий, но нифига он не охлаждающий. Но как бы бальзамчик для губ неплохой. Так, далее взяла жидкость для снятия лака от Essence, Nail Art, Art Nail Polish Remover Ultra. Вот. Взяла молочко для тела от Afroches с черникой. Далее взяла тени для бровей от Essence, New, в от оттенке 02 Blonde, Nature Blondie Style. Далее сушка для ногтей от L'Etoile. Далее лак для ногтей от Essence в оттенке 128. Let's get lost. Что такое? Далее я взяла такое вот покрытие Glow, которое светится в темноте лак. Так далее от Essence, опять же, корректор в оттенке 10 Nature Beige и гель для бровей ресницы. Так, ну и еще здесь осталось три продукта. Это щипчики, такая вот, такой вот восстанавливающий комплекс от, из Ашана. Роуз Трип от Essence, такая вот как бы помада. Она в двух оттенках, это темный и есть еще такой розовенький. И миниатюра туши от Шанель. В общем-то это было все. Я надеюсь, вам понравилось. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь. Пока-пока.